Ну вот, короче, спаял. Провод выкинул от светильника на тесты. Вот. Резистор 10 килоом. Конденсатор 470 микрофарад на 16 вольт. И транзистор биполярка. Биполярный транзистор КТ-315Г1. И светодиод на 12 вольт. Вот так. Мерцалочка. Еще поставлю кнопочку. Где-то тут кнопочка. Так, вот кнопочку вот такую. А кнопочку под самый конец. Вот паяльник. И все. Все, что нужно. Взял сразу канифолию, потом вспомнил, что канифоль у меня в трубка вот это у нас канифолия.